Болты для литья. Бамперок. Приготовился я сварочник. Бля, утром пришел, тут такая хуйня. Шиномонтаж от Бога. Сейчас попробуем дрынкнуть. А вот с этой парашей еще придется поебаться. Болты для литья. Вставляешь. Ух ты, нихуя. Короче, суть в том, что они один хуй еле достают. Вот, чуть-чуть совсем. Хочу сейчас распилить чуть-чуть диски. Потому что, ну, чуть-чуть резьбы, это пиздец, он может отлететь нахуй. Вот он мой нахуй самодельный фрезер, ебать. Чуть-чуть снимает. Накинули мы один диск. Болты якобы для литья вообще. Ну, они длинные. Но один хрен закручивается прям на чуть-чуть совсем. Но я поставлю так, чтобы машину хоть выгнать из гаража. Потом уже куплю другие болты. Все 4 баллона мы одели. Скинули разъебыша. Есть вот такая вот хуйня. Я ее покупал за 700 рублей новым. Крепления, блядь, 2 одинаковых. Сейчас попробую из них, может, что-нибудь сварю нахуй. Поставил. Бамперок. Вроде получилось его поставить. Худо-бедно, хуево, но он встал. Сейчас будем снимать штатный ручник, чтобы на его место поставить другой. В этот раз это будет вот такое уебище. Вот такое вот. Типа, а-ля типа на штатное место. Ну, короче, что-нибудь приколхожено. А эту процедуру мы назовем бесплатная заварка дифференциала. Сейчас сольем маслице и буду вырезать. Делаю это первый раз, хуй знает, выдержит она или нет. Потому что барабаши настолько закисшие, что я сомневаюсь вообще, что я смогу их снять. И мне кажется, я просто положу нахуй барабаны и пизда. Ебать, вашу мамашу. Приготовился я сварочник. Сейчас буду потихоньку заваривать редуктор. Сварочный процесс пошел. Все, в общем, заварку мы произвели. Конечно, такое себе хуевенько, но похуй, держаться, наверное, будет. Я думаю, не отвалится. Ну, даже если отвалится, ничего страшного. Сейчас буду крышку варить, зачищать все и буду крышку эту заваривать, масло заливать. Охуеть, блин. Бля, утром пришел, тут такая хуйня. Кто-то мне машину помял. Хочу загнать, поставить шпильки. В итоге болты купить не удалось. Это самые длинные оказались, литье толстое. Колеса все нахуй спустили. Шиномонтаж от Бога. Да не, это походу, короче,
Диски внутри все ржавые. Ну, такой типа коркой покрылись дюроалюминиевой. И они все спускают. Сейчас их буду все сажать на герметик. Думаю, пока качаю колеса здесь. Думаю, заведу ее. Она простояла с зимы. Вон тут пиздец вообще. Паутина, мутина. Посмотрим, как заведется. Думаю, раз колеса качаю, накачаю и здесь, потому что все равно ее загонять. Через 2 дня придут диски. Нихуя. Подарочек. Не замерзаечки бутылочка. Хорошо, что не вытекла. Аккум новый, только купил, блядь. Сейчас попробуем дрынкнуть. Тачка простояла 6 месяцев. Так, все у нас в норме. Первый раз не пускается. Опа. Ага. Все вроде робит. Фары светят, подсветки как обычно хуй. Ну завелась, ебать, вообще no problem. Ладно, буду глушить ее. Колеса еще только подкачаю и все. А вот с этой парашей еще придется поебаться. Я, блядь, рот ебал, кто этот шиномонтаж делал. Сука, блядь, все шипит нахуй. В данном автомобиле есть вот такая болячка. Моховая болячка. И я думаю, что я ее варить что ли буду? Что, еблан что ли нахуй? Где тут скотчем залепил? Думаю, сделаю то же самое и все, блин. Еще походит. Я напилил болтов ГБЦшных с классики. Пока что напилил только назад 4 штуки. Барабан мне снять удалось благодаря вот такому съемнику с трубой нахуй. Снял. Сейчас приварю шпильки. Не приварю, а на них наварю, чтобы они до конца не открутились, чтобы если что их можно было снять. Я шлепнул на фиксатор избы красный. А вот для чего, собственно, были сделаны ограничители. То есть ты вкручиваешь, а оно упирается до упора и все. И никаких, собственно, проблем нету. Вот и все. Сейчас я все прогоняю и буду собирать одну сторону. Так, вот, короче, герметиком мажу их. Я поставил шпильки, одел резину, ебал с герметиком весь баллон. Потом просто, почему не люблю с герметиком ставить? Ну, я первый раз уже засомневался. Там, ну, я говорю, то, что окисель, все подгнило на лите с внутренней части. Просто с герметиком, по-моему, резину переодеваешь, задолбаешься щеткой счищать весь этот герметик. Или с резины, или еще зачем-то, когда нужно снять колесо. В общем, это последний случай, когда я ставлю только с герметиком. Но последний случай это он. Добрый вечер. Это двигатель Гоши. Пока я собирал, тут привез Гоша мотор с разборки. Ой, блядь, с металлоприемки, ёпта. Во. Просто с металла нахуй купил мотор. Вот тут лежит вот такая сварка. Они еще вырезали, ухо сломанное. Мотор стоил 2500 рублей. Вот я смотрел на него и думаю, наверное, ему пизда. Это просто же ад, блядь. Но пацаны не унывают и говорят, что, скорее всего, бля, он нормальный. Ну, я знаю, Гошан, что ты будешь смотреть это видео, и если этот мотор все-таки поедет, вообще без какого-либо ремонта, короче, мы его так просто ставим. Если он будет ездить, Гошан, это круто. Я знаю, что ты будешь смотреть этот ролик. Если он не будет ездить, то ебать ты лох, блядь. Заплати бабок, бабок. Каких бабок? Может, ты заплатишь, ебать, бабок? Тимати ебаный нахуй. Андрюш, пару слов про его мотор. Мотор хороший. Открываем мотор. Что-то масло свисает. Как его? Грузин, ты че, ебаный? Грузин, ебать моторист, нахуй. В бок поверни поддон. Ой. Ой, бля. Ну ладно. Продолжение сборки мотора головки Гошан Мотор Спорт.
Кто-то, короче, собрал неправильно клапана, нахуй. Все пружины поломало. Вот, раз, два. Короче, ситуация в чем? Сейчас я покажу. Есть вот такая вот штучка. Она должна вот тут лежать. А ее собрали таким образом, что одну пружину сделали вот так вот. Сейчас я найду. Поставили вот так вот. Потом одели вот так вот. И потом одели вот эту. Это неправильно. Вот должна вот эта вот штука лежать внизу. Она должна быть снизу. Вот так должно все быть. Ну, короче, из-за этого здесь всему пизда. Гошан Моторспорт. Фрезеровка плоскости. Бич вариант. По-моему, нихуя получается даже, да? Грузинская сборка подходит к концу. Я думаю, что этот мотор поедет, хотя сомневаюсь. Но нам осталось отрегулировать клапана, выставить цепь, поддон, мадон, и они начнут его ставить. Да, рыжий пиздец. Гошан, твой мотор официально прокачан. Первый запуск. Поехали. Ага. Стой, все. Сломался нахуй. Первый запуск не удался, давай второй. Вау, блядь. Он работает. Я думаю, на этом я буду с вами прощаться. Пока.